Как сигарета, слышишь? Лиза, подожди, Лиза, стой. Дальше. Не, зачем ты А она сломал? сучок ей, она мешала. Ей сучок как раз хорошо. Ого. Да. Все нормально. Далеко полетела. Что, папа? Это Собака такая. помогай собачке. Да он папку забрал. Не маленькая, сама доплывет, да? Тихо, не бросай туда далеко. Погладь. А то сейчас придется еще собаку вытаскивать с моря. Забери, пожалуйста. А то я боюсь, что она сейчас... Не, это не надо. Нет, она зато не пойдет. Не, ей Мне сучок. это понравилось. Ну, смотри, дети, аккуратно. Аккуратно, дети. Ты смотри, куда бросаешь. Не спеши. Собака будет спать без задних ног сегодня. Лиза, аккуратно. Лиза, не бросай, пусть отдохнет. Лиза. Лиза, пусть отдохнет, не бросай, подожди. Всем по палке. В людей туда, люди аккуратно. О, молодец. Ей вот этот сучок наоборот удобно. Зацепиться, да? Отдай мальчик. Палка это пульт управления собакой. Это маленькая палка. Лиза, ты будешь спрашивать, говоришь, что это твоя собака. Ой-ой-ой-ой. Осторожно, Лиза. Лиза, аккуратно.